переселенка из Донецкой области, из Покровского района, село Новобахмутовка. Началась полномасштабная война. Двух, ну, она вообще началась у нас с 2014 -го года, но мы с 2014 -го года никуда не переезжали. Ну а в 2022 году пришлось я покинуть свой родной дом. Я, супруг и четверо детей. Мы выехали 31 марта, но ну, а отец остался там. Ну и Рома, ну, моего супруга, Рома, бабушка осталась, они не захотели никуда выезжать. Но мы поняли, что уже тут хорошего уже там ничего не будет, потому что обстрелы за обстрелами, уже не было ни света, уже ничего там не было. И получается, 31 марта мы выехали, и 1 апреля, оказывается, зашли уже ДНР, полностью село взяли. Буквально какой-то один день у нас играл очень большую роль. Неделю мы пережили в Днепропетровской области. 27 апреля 2022 года мы сюда переехали. Ну и по сегодняшний день мы тут и живем. Обустроились нормально, нашли они себе друзей. Школа, конечно, онлайн. Старшему ему 18 лет. Он учится в Запорожье, тоже онлайн, на автослесаря. Дочка 12 лет, и она учится в седьмом классе. Ну и хлопцы одному. 10 лет он учится в пятом, другому 9 он учится в четвертом. Домой же все равно шахота, понимаешь, что некуда туда возвращаться и что ничего там нету. Понимаешь, что никто там обустраивать, никто ничего не будет, но хоть одним глазком бы хотелось. И родители там сорили на смерть. Ну и бабушка тоже осталась. Моя. И ее взяли, застрелили. Везде хорошо, но дома лучше. Ну, там столько всяких моментов, блин, и друзья, и родные, ну как тут не вспоминать. Мы ж ну, до последнего сидели, пока полномасштабно не началась. Дальше пойду учиться. Пока еще возможность есть. В любом месте будешь, ну, у каждого двора есть машина. ну То есть, по-любому, помочь что-то надо, разобраться, брать. Ну, и то есть, выгода мне. То есть, если я понимаю хорошо мотор, то есть, могу человеку помочь, мне нельзя заплатить, а я могу ему сделать то есть, машина будет на ходу. Цій родині вона давали багатоцільову грошову допомогу. Вона розрахована на родини, які проживають до п'яти тисяч населення, населені пункти на лінії до п'ятдесяти кілометрів від лінії розмежування. Вона розрахована на родини, на багатодітні родини, важкохворі, люди з інвалідністю. Люди похилого віку тим, тим, кого 60 і більше років, які самі проживають, і найпотребуючі версти населення, які залишились в цей скрутний час самі, і ми їм намагаємось допомагати. Ця допомога вона не є підзвітною, тому ці гроші люди можуть використовувати на будь-які потреби. В даному випадку люди купили насос собі для колодця. Найбільше это була денежная допомога, тому що ми інтернет за них взяли, провели себя, э, на топливо. Карітас очень хорошо допомог. Ну і Широківська громада теж допомагає.